там эти братья-акробатии идут к нам. Там-то не ели эти братья. Около этого школы. Клуба, ё-моё. Блин. Покажи, меня запали. Что происходит? Я рискну. Видно было, блин. Они оттуда. Оттуда никак не пойти. Да я понимаю, они там смотрят. Что это хорошо, а, кстати, в тупике. Что это такое? Слушай, вы крысы читерные. Покажи. Я не знаю, пока идет. Потом на YouTube зачем посмотришь. Покажи, там кто-то есть. У нас сейчас есть фора взять и перебежать. Я пела. Раз, два, три. Понравилось. Смотри, камеру приблизил. Смотри, можешь показать эту Мне не понравилось. Вот здесь сидеть, чтобы меня не видно было, типа, вот. Если кто-то пойдет, то сразу же это... Что-то хлопнете. Что ты хочешь? Хлопнете? Вон оттуда. Давай. Хлопнете. Вот. Значит, оттуда быстрее. Есть шанс перебежать. Или нет? Сабина, нет, не иди туда. Не надо. Быстро до дерева и сказать... Давай я. То есть надо по очереди сначала добежать вот до конца круга. Давайте я первый, вторая Сабина, потом Диана. Раз, два. Раз, два, три. Суки за себя! Я первый этого. Нет, не подскажу. Первого его нашел. Короче, я застукалась. Да уйди! Они вон там, проверьте быстрее.
Короче, ребят, я застукался. Сейчас надо будет прикрыть Сабину и Диану. Они показать назад смотрят. Бегите, стукайтесь. Я его задержу.